오늘 말씀은 서기관하고 예수님하고 나눈 대화의 내용입니다. В ключевых стихах мы прочитали это разговор Иисуса с книжником. 여기서 보면은 서기관 중 한 사람이 예수님께 아주 중요한 질문을 했어요. Здесь говорится, что один из книжников задал очень важный вопрос Иисусу. 모든 계명 중에서 가장 중요한 계명이 뭡니까? 이런 질문이었어요. Он подошел и спросил, какая первая из всех заповедей. 우리가 신앙생활 할 때요, 질문이 아주 중요합니다. Мы ведем с вами жизнь веры, и поэтому очень важное значение имеют вопросы. 그러니까 질문이 틀리면 사실 답도 틀리게 되거든요. На неправильные вопросы, естественно, будут и неправильные ответы. 자, 예를 들어서 우리가 이제 문제가 있을 때 보통 이렇게 질문합니다. 하나님, 왜 나만 이런 문제가 있습니까? 왜 나한테는 왜 이 고통이 옵니까? 이런 질문을 제일 많이 하거든요. Когда у нас появляется проблема, мы начинаем задавать вопросы Богу, говорить: Бог, почему у меня такая проблема? Почему только я так страдаю? 그러면 하나님이 대답을 뭐라고 하겠어요? 그래, 난 너만 고통 주려고 한다. 아니면 그래, 뭐 내가 착각했나 보다. 이렇게 답을 하겠습니까? Ну, разве Бог скажет, что, ой, извини, я там запутался и тебе дал такую проблему, ой, извини, я не хотел тебе давать такую проблему. Бог же не будет так говорить. 사무엘상 그 1장에 보면 한나가 자기에게 어려움이 왔을 때, 막 고통이 왔을 때 이런 질문을 했어요. 왜 저만 아들이 없습니까? 이런 질문을 했거든요. Первое царство. Анна также задала вопросы Богу. Она сказала: почему у меня только нет сына? 블레셋이 이스라엘을 계속 괴롭힐 때 이스라엘이 이런 질문을 했어요. 왜 우리는 블레셋의 공격을 왜 계속 당해야 됩니까? 억울합니다. 이런 질문을 했거든요. И также, когда филистимляне постоянно нападали на Израиль, тогда израильский народ начал задавать вопросы Богу и говорить: почему филистимляне постоянно атакуют нас? 이제 그렇게 질문하면서 힘 빠지고 질문하면서 괴로워요. Если мы будем задавать только такие вопросы, то мы, наоборот, будем терять только силу. 질문을 바꿔야 됩니다. Поэтому нам нужно изменить свои вопросы. 하나님, 이 문제 속에 하나님의 숨은 계획이 뭡니까? 이렇게 질문해야 돼요. Бог, в этой проблеме какой твой сокрытый Божий план? 그러니까 한나의 질문이 바뀌었어요. 하나님, 왜 저에게 아들을 주지 않는 이유는 뭘까요? 이렇게 질문한 거예요. Она тоже изменила содержание своего вопроса, и она начала спрашивать: Бог, какой план у тебя на это? 그러니까 왜 아들을 안 줍니까? 이렇게 묻지 않고요. 아들을 안 주신 이유가 뭘까요? 라고 물었던 거예요. Она уже не стала спрашивать: Бог, почему ты мне не даешь сына? Но она начала спрашивать у Бога: в чем причина, почему ты не даешь сына? 그러니까 하나님 대답하기를, 그래, 너한테 아들이 하나 더 있는 게 그렇게 중요한 게 아니고 지금 내가 너한테 응답하고 싶은 것은 이 땅에 진정한 영적 지도자가 없는 것, 그걸 놓고 네가 생각해봐라. 질문이 바뀌면 대답도 바뀌는 거거든요. Когда она изменила свой вопрос, тогда и Бог ей ответил по-другому. Он сказал, что сейчас важно не то, чтобы у тебя появился один сын, самое важное, чтобы появился духовный руководитель. 그러니까 사무엘이 이스라엘 백성들이 평생을 자, 블레셋 때문에 우리는 고통당해요. 블레셋이 우리를 계속 괴롭혀요. 너무 억울해요. 이런 질문만 하는 이스라엘 백성들을 도단성으로 모아놓고 질문을 바꿔줍니다. Также израильский народ, который прежде задавал Богу вопросы и спрашивал, почему филистимляне нас атакуют, изменил свой вопрос. И поэтому собрались все в Дофаиме. 자, 이 고통의 원인이 블레셋 때문이겠냐? 아니다. 하나님이 우리를 갱신해서 쓰실 하나님이 위대한 계획이 있다. 그래서 나의 불신앙을 한번 점검해봐라. 이렇게 도단성에서 질문을 바꿔주는 사건을 합니다. Произошло в Дофаиме такое событие, когда израильский народ изменил содержание своих вопросов, и уже они не стали роптать на Бога, спрашивать, почему Он допустил то, что филистимляне атакуют их, но они начали думать, почему именно происходит это. Они изменили свой вопрос. 혹시 오늘
정말 답답하고 괴로운 일이 있으신 분이 계십니까? Может быть, среди вас сейчас есть такие люди, которые запутались, у которых есть тяжесть на сердце. 한번 질문을 바꾸는 응답의 시간이 되기를 축원합니다. Я благословляю вас, чтобы сейчас вы могли получить ответ, чтобы вы могли изменить содержание своих вопросов. 질문을 바꿔서 위대한 응답을 받은 사람이 대표적으로 요셉이에요. А вот такой представительной личностью был Иосиф. Он изменил содержание своего вопроса и получил великие ответы. 나를 노예로 보낸 사건, 나를 감옥에 가게 한 일이 그냥 내가 고통당하고 그냥 힘들게 하려고 한 게 아니라 여기서 하나님의 위대한 계획을 발견하라는 뜻이구나. 질문이 바뀌면 답도 바뀌는 거거든요. Вот Иосиф, он понял, что в рабстве, что в темнице у Бога был план на него. Поэтому, когда он изменил свой вопрос, тогда и совершенные ответы начал получать. 다윗 보세요. 나라를 구했는데 사울왕은 그걸 질투해서 자기를 죽이려고 하잖아요. 근데 질문을 만약에 왜 사울왕은 나를 미워합니까? 이렇게 했으면 답이 안 나왔을 거예요. 여기에 하나님의 계획이 뭘까? 라고 질문하면서 위대한 왕으로 응답을 받게 되는 거죠. Также посмотрите на Давида, когда он воцарился, тогда царь Саул хотел его убить. И если бы у него были неправильные вопросы, он бы, наверное, спрашивал, почему этот царь хочет убить меня. Но у него были правильные вопросы, и поэтому он получал великие ответы. 그래서 여러분 질문할 때 현실만 보고 질문하지 마세요. 거기에 사실을 보시고 사실만 보고 질문하지 마세요. 여기 영적인 사실을 보시고 또 그것 이상의 하나님의 숨은 계획을 보고 질문할 수 있기를 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы вы не задавали вопросы, смотря только на действительность, но чтобы в этом вы всем видели реальную обстановку, чтобы вы видели духовные факты. Я желаю, чтобы вы делали правильные вопросы. 오늘 본문의 서기관은요. 어떻게 하면 내가 신앙생활을 잘해볼까? 이런 마음을 가지고 했던 질문이에요. Также в ключевых стихах книжник сегодня задал вопрос без каких-то плохих намерений. Он просто хотел вести правильный верующий образ жизни, поэтому задал вопрос Иисусу. 그러니까 예수님이 이 서기관의 진심된 마음을 알아보시고 예수님도 아주 진실되게 답을 하시기 시작합니다. В этом вопросе Иисус увидел искренность книжника, и поэтому ответил также искренне. 자, 두 가지로 답을 주시죠. Он дал ему два ответа. 자, 첫째는 뭐냐면 유일하신 하나님을 마음과 목숨과 뜻을 다하여 사랑하는 것이 가장 중요한 계명이야 라고 이렇게 답을 합니다. Первый ответ. Иисус сказал: возлюби Господа Бога твоим сердцем, всей душой, всем разумением. Это первая заповедь. 두 번째 답은 뭐냐면 네 이웃을 자신과 같이 사랑하는 것이다. 이렇게 답을 주십니다. А второй ответ. возлюби ближнего твоего, как самого себя. 예수님이 마태복음 22장 40절에서 이 답을 하신 말씀하시고 이렇게 얘기해요. 이 두 계명은 온 율법과 선지자의 강령이다. 이렇게 얘기를 하시죠. Матфея 22:40 Иисус сказал: на сих двух заповедях утверждается весь закон и пророки. 강령이란 말은 히브리 말로요. 크레마타이라는 뜻인데 이것은 뭐냐면 근본 정신 이런 뜻입니다. Здесь слово утверждается с еврейского языка, переводится как карематай, а это означает основной принцип всех заповедей. 원래 유대인들은요. 율법이 몇 가지였냐면 613가지였어요. У иудеев вообще было 613 законов. 그러니까 이러면 세칙이 이렇게 많은 거예요. 어떤 율법을 하나 정해놓으면 그거를 어떻게 지켜야 된다라는 세칙이 총체적으로 613가지였으니까 어마어마하게 많은 거예요. 이것을 어떻게 다 지킬 수 있겠습니까? 그래서 예수님이 그것을 압축해서 딱 두 가지로 한 거야. 하나님을 사랑하고 이웃을 사랑하라. 이렇게 압축해 주신 거죠. А вот на тот момент, значит, у иудеев, если появлялся какой-то закон, то были еще подпункты, как соблюдать этот закон. И поэтому всего было 613. Но представьте, как можно было соблюсти все эти 613 законов. И поэтому Иисус все это в сжатом виде изложил в двух заповедях.
그래서 우리가 성경도요, 이게 66권 엄청 많죠? 이거 다 읽어보신 분 계신가요? 이게 많죠. 이것의 근본 정신을 압축해서 볼 수 있어야 돼요. И вот Библия, 66 книг Библии, все, да, прочитали, смогли прочитать, а поэтому вот мы тоже с вами должны уметь вкратце излагать самую суть всей Библии. 이 근본 핵심을 볼 수 있는 눈이 없으면 이게 전부 다 핵심도 아닌 걸 가지고 중심 이건가 저건가 이거 아마 한 6천 개도 넘게 착각할 수 있어요. 이거를 압축해서 볼 수 있는 눈이 있어야 됩니다. А если у нас не откроются духовные глаза, если мы не будем видеть ядро Божьего Слова, записанного в этих 66 книгах Библии, тогда мы будем постоянно путаться, будем заблуждаться. Поэтому у нас должна быть мудрость, чтобы излагать основную суть Библии, ядро, вкратце. 자, 요한복음 5장 39절에 잘 나와 있어요. Об этом хорошо говорится в Иоанна 5:39. 자, 우리 한번 다 같이 읽어볼까요? 요한복음 5장 39절입니다. 우리 다 같이 한 목소리로 읽어보겠습니다. Вместе прочитаем Иоанна 5:39. 자, 너희가 성경에서 영생을 얻는 줄 생각하고 성경을 연구하거니와 이 성경이 곧 내게 대하여 증언하는 것이니라. 아멘. 자, 성경 66권을 압축하면은 딱 하나가 나와요. 그게 뭐예요? Если мы с вами вот в сжатом виде изложим 66 книг Библии, тогда что получится? 자, 내게 대하여 증언하는 것이다. 이렇게 나온 겁니다. Они свидетельствуют о мне, говорится в слове. 그럼 그 내게 대하여 할 때 그 내게 누구죠? 예수님을 말하는 거죠. То есть о ком о мне? Это речь идет о Иисусе. 이게 성경의 그 많은 이야기는 결국은 예수가 누구인가 이거를 설명하는 것이라는 거예요. Библия говорит о многом, но в конечном результате Библия говорит о том, кто такой Иисус. 이걸 아는 순간 우리는 영생이라는 축복을 얻게 된다는 거예요. И в тот момент, когда мы это познаем, тогда мы получаем благословение в виде вечной жизни. 자, 요한복음 20장 31절을 또 한번 읽어볼까요? Давайте вместе прочитаем Иоанна 20:31. 자, 요한복음 20장 31절 한번 다 같이 읽어봅시다. Давайте вместе прочитаем. 자, 이 성경에 대해서 아주 정확하게 그 핵심을 잘 설명한 거예요. А вот Библия, она очень подробно говорит о самом ядре Библии. 자, 시작. 오직 이것을 기록함은 너희로 예수께서 하나님의 아들 그리스도이심을 믿게 하려 함이요. 또 너희로 믿고 그 이름을 힘입어 생명을 얻게 하려 함이니라. 아멘. 네. 성경을 여러 번 읽고도요. 예수가 그리스도라는 것을 못 알아듣는 사람도 있어요. А есть люди, которые по 100 раз прочитали Библию, но не понимают, что там говорится о Иисусе Христе. 어떤 사람은 성경의 한 장만 읽고도 아, 예수가 그리스도였구나라고 믿어지는 사람이 있어요. А есть люди, которые, прочитав всего лишь одну главу, видят в ней Иисуса Христа и начинают верить в это. 누가 더 지혜로운 사람일까요? Как вы думаете, какой из этих людей мудрее? 누가 더 축복된 사람일까요? Какой человек из этих более благословенный? 제 그 친구 목사인 그 인천에 있는 목사님이 있는데 그 둘째 딸이 외모고시에 합격을 해가지고 그 대학교 4학년 때 1차 통과되고 그리고 또 얼마 있다 2차 되고 해서 지금 그 외무부 그 공무원으로 근무하고 있는 딸이 있어요. У моего знакомого пастора, который живет в Инчоне, младшая дочь, она, значит, уже 2 этапа экзамена на госслужбу прошла в Министерство иностранных дел. 그 딸이 그런 얘기 했대요. 그냥 아빠 나 그냥 그 졸업하고 나서 공부를 계속 해야 되는데 쉬는 김에 한번 해볼게 하고서 시험 공부를 한 몇 달도 안 했대요. 그런데 선배가 이거 한번 공부해봐. 그래서 그거 몇 개 골라준 걸 했는데 거기서 90% 이상이 나와가지고 됐대요.
И вот, значит, эта дочь, она сказала своему папе, что, ну, мне надо продолжать учиться, но я попробую сдать этот экзамен, вот, и, значит, какой-то ее знакомый, он сказал, вот это подготовь, и она эти пункты подготовила, а в остальном она не готовилась, но потом, когда она, значит, сдала этот экзамен, больше 90 баллов она получила. 근데 그 알려준 선배는 또 떨어졌고요. 야, 이 친구는 붙은 거야. 그러니까 이거 해봐 해놓고 자기는 불안하니까 다른 거 했겠죠. 근데 이제 그거에서 나온 거예요. 그러니까 이 친구는 아무 뭐 부담이 없으니까 한번 테스트할 겸 했는데 됐다는 거예요. 여러분 성경 66권을 다 읽고도 핵심을 모르는 것은 어리석은 일인 겁니다. И вот тот человек, который ей посоветовал выучить определенные пункты, он сам провалил этот экзамен. Наверное, он тоже переживал за это, поэтому что-то другое выучил, вот, и провалил. А она, значит, нельзя сказать, что хорошо готовилась к этому экзамену, но она прошла этот тест. И поэтому говорится о том, что если вы даже прочитаете всю Библию, но если вы не будете знать основную суть, то нету в этом никакого смысла. 자, 오늘 본문에서 예수님이 대답한 부분을 잘 알아들으셔야 됩니다. Поэтому посмотрите на ответ Иисуса в ключевых стихах. Нужно правильно понимать его ответ. 여기서 이렇게 얘기하거든요. 첫째가 하나님을 사랑하는데 마음을 다하고 목숨을 다하고 뜻을 다해서 사랑하는 것이 중요하다. 이렇게 얘기했어요. Вот Иисус сказал, что первая заповедь – это возлюби Господа Бога всем сердцем, всей душой, всем разумением. 자, 어떻게 사랑한다는 말일까요? Ну, как мы можем возлюбить? 자, 여기서 마음, 목숨, 뜻 이거는 굉장히 추상적인 단어고 구체적으로는 도대체 어떻게 하라는 말일까? 한번 생각해 보셨습니까? Здесь говорится «возлюби всем сердцем, всей душой, всем разумением». Это такие абстрактные слова. Но если говорить конкретнее, как мы можем возлюбить Бога? 많은 사람들은 이렇게 생각해요. 하나님이 좋아할 만한 걸 찾아서 하면은 하나님이 사랑한다는 거 아닐까? 이렇게 생각하는 경우가 많거든요. Много случаев, когда люди думают, что надо найти то, что будет радовать Бога. 예를 들면 경건한 말을 쓴다든가 아니면 착한 마음가짐을 갖는다든가 아니면 성실하게 예배에 참여한다든가 열정적인 기도를 한다든가 아니면 뜨겁게 찬송을 하는 것을 하나님을 사랑하는 게 아닐까? 이렇게 생각할 수가 있겠죠. Ну, есть такие люди, которые думают, что могут показать свою любовь к Богу тем, что они будут говорить благочестивые слова, совершать какие-то действия, такие, которые будут угодны Богу, потом будут преподносить богослужения, показывать свою любовь к Богу через усердную молитву, горячее прославление. 또 여기다가 하나 덧붙인다면 최선을 다해서 헌금하는 것 이런 것들을 하나님을 사랑하는 것이 아닐까? 이렇게 생각할 수 있겠죠. И также есть люди, которые думают, что если они будут делать все усердно, то они покажут свою любовь к Богу. 물론 하나님을 사랑하는 여러 가지 중에 하나의 표현일 수 있다고 좀 봅니다. Ну, конечно, через это все, конечно, можно выразить любовь к Богу. 근데 이보다 더 중요한 것을 우리는 찾아내야 돼요. Но нам же с вами нужно выявить то, что важнее, чем просто такое выражение любви. 그러니까 하나님이 좋아하는 게 뭘까를 보는 것보다는 하나님이 가장 싫어하는 것을 하지 않는 것이 더 중요합니다. И поэтому нам не нужно задумываться, что угодно Богу. Нам нужно задуматься над тем, что больше всего не угодно Богу. 하나님이 가장 분노하고 가장 증오하는 것을 안 하면 되겠죠. Нам с вами достаточно не делать то, что раздражает, что гневает Бога. 그 첫 번째가 뭐냐면 우상 숭배입니다. Первое – это идолопоклонство. 우상 숭배는 하나님이 가장 싫어하고 가장 증오하는 것이에요. Бог больше всего гневается, когда мы совершаем идолопоклонство. Больше всего идолопоклонство не угодно Богу. 이 성경을 보면요, 우상 숭배를 하나님은 뭐라고 하냐면 간음이다 이렇게 표현해요. 영적인 간음이다. Что Бог говорит про идолопоклонство в Библии? Бог говорит, что это есть духовное прелюбодеяние. 자, 우리가 부부 관계를 가지고 한번 해석해 볼게요. 달콤한 말, 또 귀한 선물, 그리고 뭐 좋아한다고 하는 사랑의 고백 엄청 했는데 외도를 했다. 그럼 어떻게 될까요?
Ну, давайте вот посмотрим на отношениях между супругами. Вот супруги, да, говорят хорошие слова друг другу, дарят какие-то подарки, драгоценности, говорят друг другу, что муж или жена самый лучший. 다른 걸 다 잘해놓고 외도를 해버리면 모든 관계는 다 끝나는 거예요. Говорят, конечно, все, это, конечно, хорошо, но как только начинается измена, то все, конец отношениям между супругами. 그래서 출애굽기 34장 14절에 이렇게 말씀하고 있어요. Исход 34:14. 너는 다른 신에게 절하지 말라. 여호와는 질투라. 이름하여 질투의 하나님이시라. 이렇게 나오고 있어요. Ибо ты не должен поклоняться Богу иному, кроме Господа, потому что имя Его ревнитель, Он Бог ревнитель. 신명기 32장 16절에는 이렇게 말씀하고 있어요. Второзаконие 32:16. 그들이 다른 신으로 그의 질투를 일으키며 가증한 것을 그의 진노를 격발하였도다. 이렇게 나와요. Богами чуждыми они раздражили Его, и мерзостями разгневали Его. 하나님 외에 다른 방법으로 구원자로 여긴다든가 하나님의 다른 곳을 통해서 내 인생의 답을 찾으려 한다. 이게 전부 다 우상 숭배라는 거예요. И поэтому, когда мы ищем другого Спасителя, поклоняемся Ему, когда ищем ответы в чем-то другом, это есть идолопоклонство. 근데 오늘 본문에 나온 이 서기관이요. 하나님을 사랑하는 것을 이것이 하나님의 가장 소중하게 여긴다는 것 사실 서기관은 알고 있었어요. 32절에 그는 이렇게 대답합니다. Вот в ключевых стихах, когда Иисус ответил книжнику, книжник это знал. И потому что говорит книжник? 그러니까 이 서기관이 굉장히 영적으로 깨어있는 사람이에요. 뭐라고 하냐면 서기관이 이르되 선생님이여 올소이다. 하나님은 한 분이시요 그 외에 다른 이가 없다 하는 말씀이 참이시나이다. А книжник, он был очень наставлен в этом, и поэтому в 32 стихе он говорит: «Хорошо, учитель, истину сказал ты, что один есть Бог, и нет иного, кроме Его». 하나님을 사랑하는 것에 가장 중요한 것은 오직 하나님만을 경배하는 것이요 우상 숭배하는 게 아니라는 거구나. 이걸 이 사람은 금방 알아들은 거예요. То есть вот книжник, он понял, что как можно возлюбить Бога. То есть самое главное, не надо поклоняться идолам. Вот это он понял. 둘째로 우리가 가장 경계해야 게 뭐냐면 불신앙입니다. И второе, с чем мы должны быть осторожными, это неверие. 하나님은 불신앙을 가장 싫어한다는 것을 알아야 돼요. Нужно знать, что неверие больше всего не угодно Богу. 호세아 6장 6절을 한번 읽어볼까요? Давайте вместе прочитаем Осия 6:6. 자, 한번 읽어보겠습니다. 호세아 6장 6절에요. Осия 6:6. 나는 인애를 원하고 제사를 원하지 아니하며 번제보다 하나님을 아는 것을 원하노라. 이렇게 얘기합니다. Ибо я милости хочу, а не жертвы, и боговедения более, нежели всесожжений. 자, 이것을 33절에서 이 서기관은 이렇게 표현합니다. 33절 후반에 보면 전제로 드리는 모든 번제물과 기타 제물보다 나으니다. 이렇게 뭐 하나님을 아는 것이 가장 중요한 것이구나를 이 사람은 탁 깨달았던 거예요. И вот в 33 стихе книжник тоже цитирует эти слова и говорит: «Любить ближнего, как самого себя, есть больше всех всесожжений и жертв». То есть книжник знал, что самое важное – это поклонение одному единственному Богу. 우리가 하나님을 안다 하는 것은 어떻게 안다는 걸까요? Мы тоже говорим, что мы знаем Бога, но в какой степени мы знаем Бога, как мы Его знаем? 하나님만 유일한 창조주이시다. 할렐루야. А Бог – это единственный Бог, Творец. Аллилуйя. 하나님 말이 우리 인생 문제의 완벽한 구원의 답을 가지고 계시다. 믿습니까? Вы верите в то, что только Бог имеет совершенный ответ относительно нашего спасения? 하나님은 나의 인생의 완벽한 하나님의 절대 계획을 가지고 있다. 믿습니까? Вы верите в то, что у Бога есть абсолютный план относительно вашей жизни? 내가 하나님의 자녀가 맞다면 어떤 상황에 있어도 하나님의 나에 대한 절대 계획은 변함없이 진행되고 있다는 것을 믿으셔야 됩니다. Вы должны верить в то, что так как вы являетесь Божьими чадами, то Божий план относительно вас никогда не прекратится. 이스라엘 백성이
애굽에서 노예 생활하다가 출애굽에서 광야로 갔어요. Израильский народ после рабства в Египте вышел в пустыню. 근데 광야길을 가다 보니까 많은 문제가 일어나기 시작했어요. А в пустыне появлялись многие проблемы. 하나님이 처음 이스라엘 백성을 이끌고 갈 때 이미 가나안에 대한 약속을 하고 이들을 이끌고 갔거든요. Изначально, до того, как вывести Израиль из Египта, Бог уже сказал о том, что Он запланировал в ханаанской земле относительно израильского народа. 근데 그 광야에서 이 문제가 오니까 고라당을 중심으로 한 사람들이 불신앙하기 시작합니다. Но когда пошли в пустыне, начали появляться проблемы, и тогда народ начал проявлять неверие. 이게 하나님이 가장 싫어하는 것을 이 고라당이 한 거예요. А вот неверие больше всего не угодно Богу. 우리에게 문제가 옵니까? Если у нас появляются проблемы, 하나님의 계획은 포기된 게 아니에요. это не значит, что Бог отказывается от своего плана. 이걸 여러분이 믿으셔야 되는 거예요. Вы должны верить в это. 우리는 이때 우리가 불신앙하는 거거든요. Но обычно в проблемах мы начинаем проявлять неверие. 가나안 땅을 앞에 두고 12정탐꾼을 파견합니다. Также были отправлены 12 соглядатаев, чтобы осматривать ханаанскую землю. 12명이 갔다 와서 10명이 불신앙을 합니다. Вернувшись, 10 человек начали проявлять неверие. 이때 딱 두 사람만 믿음의 고백을 해요. 갈렙과 여호수아. И только 2 человека, Халев и Иисус Навин, исповедовались в своей вере. 10명은 이 불신앙이 얼마나 엄청난 문제를 갖다 준다는 것을 생각을 못하고 있었어요. А 10 человек начали проявлять неверие, и они даже сами не представляли, какая из этого проблема могла бы произойти. 이스라엘 백성은요, 이 불신앙 하나 때문에 40년을 광야에서 고통을 당하게 됐습니다. Из-за этого одного неверия израильский народ блуждал в пустыне на протяжении 40 лет. 우리가 하나님을 사랑하는 최고의 방법이 뭘까요? Как вы думаете, как мы можем возлюбить Бога? В чем самый лучший метод? 우상 숭배하지 않는 것과 하나님의 말씀과 언약을 믿는 것입니다. Мы не должны поклоняться идолам, и мы должны верить в Божье Слово и заветы. 오늘 이 자리에 계신 우리 사랑하는 성도님들은 이 믿음으로 하나님을 진심으로 사랑하는 성도가 되기를 주의 이름으로 축원합니다. Именем Господа я благословляю всех верующих, чтобы вы имели веру. 그래서 불신앙은요, 영적인 암과 같은 거예요. Неверие подобно духовному раку. 불신앙을 하기 시작하면 어둠이 덮쳐버립니다. А если вы начнете только проявлять неверие, тогда тьма покроет вас. 그때부터 우리는 갈 바를 잃어버리고 인생이 완전히 방황하기 시작되는 거예요. И тогда вы потеряете путь, и тогда начнете блуждать. 어려움이 올수록 하나님의 말씀을 더 굳게 잡고 믿음으로 승리하는 여러분 되기를 주의 이름으로 축원합니다. Именем Господа я благословляю, чтобы вы еще крепче держались, когда приходят трудности, и чтобы вы могли побеждать. 자, 두 번째는 네 이웃을 네 자신같이 사랑하라. 이런 두 번째 말씀을 주셨어요. А второе говорится, возлюби ближнего твоего, как самого себя. 자, 그렇다면 나 자신같이 사랑하라고 할 때 나를 사랑하는 것 중에 최고의 사랑은 뭘까요? А здесь говорится, возлюби, как самого себя. А как мы можем проявить любовь к себе? 뭐 얼굴을 막 아름답게 고치고 막 목에다가 막 황금 줄기를 걸고 이런 게 나를 사랑하는 걸까요? Как вы думаете, вы возлюбите себя тогда, когда сделаете там пластическую операцию на лицо или оденете там золотую цепь на шею? Разве так? 나를 사랑하는 최고의 방법은요, 하나님이 창조한 나를 회복하는 거예요. А как вы можете возлюбить Бога? Надо восстановить себя, сотворенного Богом. 본래 인간은 창세기 1장 27절에 보면요, 하나님의 형상대로 창조된 존재예요. Возлюбить себя – это восстановить себя, сотворенного Бога. Бытие 1:27. Человек создан по Божьему образу. 나는 하나님의 형상을 지닌 자구나. 이게 믿어지길 누려야 돼요. А я сотворен по Божьему образу. Нужно верить в это и наслаждаться этим. 이게 안 되면요, 이럽니다.
지나가는 이 한여름에 개들이 그늘 밑에서 배 쭉 내밀고 자고 있으면요. 야, 개팔자가 상팔자구나. 개를 부러워하면 이미 인생 이상한 거예요. Вот однажды я проходил летом, и я видел, как одна собака лежала на земле. И я тогда вот сразу подумал, если во мне не будет Божьего образа, буду подобен этой собачке. 내 가치가 짐승보다 못하다고 여긴다? 이거는 가장 나를 지금 사랑하지 않는 거예요. Поэтому если я буду считать себя таким созданием, которое хуже животного, то это не говорит о том, что я люблю себя, а наоборот, это значит, что я ненавижу себя. 하나님은 나를 창조하신 이후에 나에게 어떤 사명을 줬죠? 창세기 1장 28절은 생육하고 번성하고 정복하고 다스리라는 세계 경영의 미션을 내게 주셨어요. Бог сотворил меня по своему образу и потом дал мне призвание. Какое? Он сказал: плодитесь, размножайтесь, управляйте землей, обладайте ей, владычествуйте. То есть Бог дал мне призвание управлять всем миром. 나라는 사람은 세상을 살리고 세상을 경영하고 다스릴 수 있는 권세를 가진 사람이라는 거예요. 이걸 깨달으셔야 돼요. Вы должны понимать, что вы те люди, которые являются управляющими этим миром, которым дана власть, благословение управлять, владычествовать этим миром. 이거를 무너뜨린 것이 사단입니다. А сатана ведет к тому, чтобы вы пришли к падению. 사단이 이 모든 축복을 무너뜨리는 근본적 방법이 뭐냐? 하나님을 떠나게 만든 거였어요. А сатана делает так, чтобы все это вы утратили. И какой метод есть у сатаны? Сатана делает так, чтобы вы отделились от Бога. 인간이 하나님을 믿지 않으면 그때부터 인간의 삶은요 완벽하게 실패로 들어갑니다. С того момента, как человек перестает верить в Бога, его жизнь начинает идти к полному поражению. 하나님과 함께할 때는 나라는 존재가 너무 귀하고 내가 할 사명이 너무 귀한 걸 알게 되는데 이게 이제 완전히 다 무너져 버리는 거예요. Когда я с Богом, я понимаю, что я непростая личность, что мне дано непростое призвание. Но когда я без Бога, все это идет к падению. 인간이 어느 정도까지 추하게 추락하냐면 이제 모든 문제의 원인을 서로 상대방에게 묻습니다. 이건 아담 탓이고 이건 하와 탓이고 심지어는 이 형제끼리도 서로 질투해서 죽이는 이런 문제로 전락해버린 게 인생의 삶이 되어버린 거예요. И вот насколько жизнь человека пала, настолько, что человек начал перекладывать свою на другого человека. Это вот как Адам с Евой. И произошли такие события, что даже родные братья начинают ссориться, убивать друг друга. 그래서 모든 사람들이 수고하고 무거운 짐 속에 허덕이다 가는 거예요. 인생이 돼버렸어요. И таким образом все люди несут бремя, все люди являются труждающимися и обремененными. 바울이란 사람이 그 시대를 쭉 보면서 이런 말을 해요. 로마서 3장 23절에서요. 모든 사람은 죄인이구나. 이렇게. Вот Павел, смотря на то время, в котором он жил, Римлянам 3:23, он сказал, что все согрешили. 그러면서 뭐라고 얘기하냐면 하나님의 그 축복의 자리에 아무도 갈 수가 없게 되었구나. 이렇게 얘기합니다. И что он сказал? Что все лишены славы Божией, никто не может пойти на место благословений Божьих. 이거를 회복하는 것이 가장 중요하게 나를 사랑하는 것입니다. И поэтому, когда мы восстановим это, тогда мы сможем возлюбить себя. 이걸 깨달은 날부터 사도 바울은요. 자기 인생이 너무 행복하고 행복한 자라는 것을 계속 고백하고 있어요. И когда Павел это уразумел, он начал исповедоваться, что его жизнь самая счастливая. 그렇다면 이런 나를 사랑하는 것처럼 이웃을 사랑한다는 것은 답이 이미 나오는 거예요. И тогда сразу можно увидеть ответ, как мы можем возлюбить ближнего, как самого себя. 물론 힘들 때 위로하고 고통당할 때 옆에서 위로하고 이런 거 다 그것도 사랑의 표현이라 하겠지만 진정한 사랑은 그 영혼에게 죽었던 영혼을 살려주는 복음을 증거하여 영생을 얻게 하는 것이 최고의 사랑인 줄로 믿습니다.
Конечно, когда у нас бывают трудности, многие люди нас утешают. Через это они тоже проявляют свою любовь к нам. Но наивысшая любовь заключается в том, когда нам передается благая весть, когда через эту благую весть наша душа получает спасение. Вот в этом заключается самая большая любовь к ближнему. 요한복음 3장 16절에서 이렇게 말씀하고 있잖아요. Иоанна 3,16. 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 이렇게 나와요. «Ибо так возлюбил Бог мир». 하나님의 모든 사랑, 이처럼 사랑하는 내용이 뭐냐면 그의 독생자가 와서 우리의 생명을 살려준 것이야말로 최고의 사랑이다 이런 얘기예요. «Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного». В этом заключается наивысшая Божья любовь. 그래서 이웃사랑의 최고는 뭐냐면 밥도 사주는 것도 사랑일 수 있고 위로하는 것도 사랑일 수 있고 격려하는 것도 사랑이겠지만 그것은 다 지나가는 겁니다. 진정한 사랑은 생명을 구원하는 사랑입니다. Когда мы угощаем кого-то, когда мы помогаем кому-то, заботимся, конечно, через это мы тоже проявляем свою любовь к ближнему. Но наивысшая любовь к ближнему заключается в том, когда мы помогаем этому человеку получить спасение. 그래서 이웃에게 복음을 전하여 영생을 얻게 하는 것보다 더 큰 사랑이 과연 있을까요? Поэтому разве есть еще большая любовь к ближнему, как только так, когда мы передаем благую весть ближнему, чтобы он получил спасение? 자, 요한일서 4장 9절로 10절을 우리 한번 읽어보겠습니다. 1 Иоанна 4, 9, 10. 자, 요한일서 4장 9절로 10절. 이제 우리가 어떤 사랑을 하는 것이 진정한 사랑인지를 잘 설명하고 있어요. Здесь говорится о том, что является настоящей любовью. 우리 다 읽어봅시다. 하나님의 사랑이 우리에게 이렇게 나타난 바 되었으니 하나님이 자기의 독생자를 세상에 보내심은 그로 말미암아 우리를 살리려 하심이라. 사랑은 여기 있으니 우리가 하나님을 사랑한 것이 아니요 하나님이 우리를 사랑하사 우리 죄를 속하기 위하여 화목 제물로 그 아들을 보내셨음이라. 아멘. 자, 이 사랑을 전달하는 것이 최고의 이웃사랑인 줄로 믿습니다. Я верю, что когда мы передаем именно эту любовь, тогда мы проявляем наивысшую любовь к ближнему. 그래서 우리가 이웃사랑할 때 대부분이 자꾸 육신적인 관점에서의 사랑을 자꾸 거기에다가 적용하려는 실수를 해요. Когда мы говорим про любовь к ближнему, то часто мы допускаем ошибку. Мы думаем, что нужно помогать человеку с плотской точки зрения, и так мы можем проявить любовь к нему. 물론 옆에서 늘 나를 지켜주고 살펴주는 가족 같은 그런 관계인 사랑, 그것도 사랑이죠. Ну, конечно, когда члены нашей семьи помогают нам, защищают нас, заботятся, конечно, это тоже есть проявление любви. 힘들 때 나를 위로해주고 어려울 때 나를 도와주는 그런 친구들도 분명히 나를 사랑하는 사랑이 맞습니다. Также друзья, которые утешают меня в тяжелых ситуациях, помогают в трудностях, тоже проявляют свою любовь ко мне. 그러나 그런 사랑들은 일시적이고 그때뿐인 거예요. Но такая любовь, она не вечная. 어떤 상황에 있어도 어떤 환경에 있어도 무너지지 않는 나를 지키면서 가장 축복된 삶을 살게 하는 사랑은 하나님의 사랑인 그리스도의 사랑을 알게 하는 사랑인 줄 믿습니다. И я верю, что самая наивысшая любовь – это такая любовь, когда мы верим в Бога, несмотря ни на какие обстоятельства, когда мы передаем это другим людям. 지금 전 세계에 일어나는 이 고통스러운 저주 재앙은 이 사랑을 모르는 데서 오는 겁니다. Многие люди сейчас находятся в грехах, проклятиях, бедствиях, и они не знают такой Божьей любви. 제가 많은 사람들이 결혼을 해요. 그래가지고 뭐 당신 없이 못 살아. 결혼을 합니다. 근데 결혼하는 그 수많은 사람 중에 굉장히 높은 사람들이 이혼을 한다는 이유는 뭘까요? Сейчас очень многие люди вступают в брак, и перед тем, как вступить в брак, они говорят, что я не могу жить без тебя, а потом вступят в брак и разводятся. Как вы думаете, по какой причине? 인간의 사랑에 가는 그 약함을 말하는 겁니다. Здесь речь идет о слабой стороне человеческой любви.
그게 사랑이 아니라고 하는 게 아니에요. 사랑은 사랑이죠. 그러나 그 사랑은 약하다는 거예요. Здесь не говорится, что это не любовь. Это тоже любовь, но эта любовь, она имеет слабые стороны. 그 사랑이요. 성격 차이 하나도 넘지 못하는 사랑이 많습니다. Есть люди, которые из-за несоответствия характера теряют эту любовь. 그 사랑이 경제적 어려움 하나 넘지 못하는 사랑이 대부분이에요. Также у большинства людей, они говорят, что они любят, но не могут справиться с финансовыми проблемами, и поэтому эта любовь заканчивается. 그 사랑이 가족 간의 관계에서 오는 불화 하나를 넘어설 수 없는 사랑이 너무 많아요. Есть также случаи, когда люди из-за каких-то тревог, беспокойств в семьях утрачивают эту любовь. 그래서 이런 사랑의 인생을 걸었다가는 낭패를 보는 거예요. Поэтому, если вы будете посвящать свою жизнь такой любви, это означает, что вы тратите свою жизнь впустую. 어떤 경우에도 흔들리지 않는 사랑, 하나님의 사랑인 그 복음의 사랑을 가지고 살아야 할 줄은 믿습니다. И поэтому я верю, что все вы живете с Божьей любовью, которая непоколебимая ни в каких обстоятельствах. 그래서 예수님께서요, 사도행전 1장 3절에 보면 이제 제자들을 감람산에 모아놓고 중요한 얘기를 합니다. Деяние 1.3, когда Иисус собрал учеников на Илионской горе, Он сказал очень важное слово. 이 땅에 하나님의 나라가 임할 수 있는 방법이 뭐겠냐라는 거예요. Он спросил, как вы думаете, в чем метод сошествия Божьего Царства на эту землю? 그래서 40일 동안을 강조하고 하신 말씀이 뭘까요? На протяжении 40 дней они были сосредоточены на горе Илион. Но о чем они там говорили, как думаете? 이 땅에 필요한 것은 하나님의 진정한 사랑이 필요한 거야. 이걸 가서 전해줘야 돼. 그 말씀을 하신 거거든요. Там говорилось о том, что эта земля нуждается только в Божьей любви, поэтому нужно передавать эту любовь. 하나님의 구원의 사랑, 그리스도에 대한 이 비밀을 만민에게 모든 족속에게 땅끝까지 이르러 가서 전달해라. 이 말씀을 주셨던 겁니다. Спасительная любовь – это Христос. И вот Господь, Он сказал, что научите все народы, идите ко всему миру, до края земли. 이 비밀을 아는 사람을 가르쳐 성도로 하고 이 사명을 감당해야겠다는 사람을 가르쳐 우리는 제자라고 하는 겁니다. Передайте эту любовь другим людям. Людей, взявшихся за этот ответ, как за завет, называют учениками. Также людей, которые держатся за это призвание, называют учениками. 그래서 오늘 본문 34절에 예수님이 이 서기관의 지혜로운 대답을 듣고 이렇게 얘기합니다. 하나님의 나라가 너에게 멀지 않았구나. 이렇게. Ключевой стих, 34. Иисус выслушал книжника и сказал: «Недалеко ты от Царствия Божия». 네가 정말 이 비밀을 가지고 이제 나간다면 네가 가는 현장의 모든 곳에 이제 하나님의 나라가 이루어지겠구나. 이 말씀인 거죠. То есть о чем он сказал? Он сказал, что если ты возьмешься за это слово, пойдешь, передашь на местах действия, то на этих местах действия сойдет Божье Царство. 그래서 하나님의 나라를 이루려면 네 가지를 마지막에 꼭 기억하시기 바랍니다. Для того, чтобы притворить Божье Царство на этой земле, нужно запомнить следующие 4 пункта. 첫째는 나의 복음입니다. Первое – это моя благая весть. 복음이 나의 복음이 돼야 돼요. 이걸 우리는 복음하라 그러는데 나의 복음이 돼야 합니다. Благая весть должна быть моей благой вестью. 복음으로 내가 겪는 모든 문제 어떤 상황에 와도 답이 나올 수 있어야 돼요. И когда появляются какие-то проблемы, в этих проблемах только моей благой вестью вы должны выявить ответ. 여러분 백문일답이란 말 아시죠? Вы же знаете, да, такое выражение, как один ответ на 100 вопросов. 100가지 문제의 답은 하나라는 겁니다. Есть только один вопрос, ответ на 100 вопросов. 10,000명이 있으면 10,000명의 문제가 있고요. 1,000명이 있으면 1,000개의 문제가 있을 겁니다. 그러나 답은 하나예요. 오직 그리스도. Вот если на одном месте будет находиться 100 человек, будет 100 проблем у этих 100 человек. Если 1000 человек, 1000 проблем у этих 1000 человек. Но на все эти проблемы есть только один ответ. 두 번째는 이 복음이 교회를 통해서 전 세계로 전달돼야 돼요. Второе, эту благую весть через церковь мы должны возвестить во всем мире. 나의 교회가 있어야 됩니다.
У нас должна быть моя церковь. 하나님이 내게 주신 정말 1000명을 이룰 수 있는 나의 교회, 이 교회를 통하여 전도 운동이, 복음 운동이 펼쳐져야 되는 것입니다. Бог, Ты дал мне мою церковь. Пусть в этой церкви совершится мое небесное повеление. В этой церкви должно начаться движение благовестия. 세 번째는 나의 현장이 있어야 돼요. Третье, у нас должно быть мое место действия. 여러분 있는 모든 현장은 선교지입니다. А все ваши места действия – это миссионерские места действия. 하나님이 우연히 그곳에 있게 하신 게 아니에요. 정확한 계획을 가지고 하나님은 나를 그곳에 보내셨다고 믿으셔야 돼요. Бог не отправил вас на эти места случайно. Вы должны верить, что у Бога есть план, почему Он отправил вас на то или иное место. 하나님은 인사이동의 전문가입니다. А Бог вообще в этом является специалистом, профессионалом. 하나님은 하나님의 계획을 가지고 나의 일터를 움직이신 건 하나님이세요. 그래서 기도를 많이 하셔야 돼요. Во всех моих делах Бог производит действия со своим планом, поэтому мы должны молиться. 여러분 의식주 때문에 나의 현장을 바꾸지 마세요. Не пытайтесь изменить свое место действия из-за материального, из-за своих бытовых каких-то нужд. 생명을 살리는 그 이유 때문에 여러분의 현장을 놓고 응답받기를 바랍니다. Я желаю, чтобы вы получили ответ на своем месте действия только ради того, чтобы изменять жизни людей, чтобы они получали жизнь. 세 번째는 나의 세계입니다. И дальше это мой мир. 창세기 1장 28절에서 주님은 분명히 전 세계를 경영할 사명자로 나를 세우셨어요. Бытие 1:28. Бог поставил меня управленцем всей земли. 그걸 깨달았던 바울은 내가 팔레스타인의 작은 땅에서 태어났을지라도 나는 로마를 살릴 사람이다라고 언약을 잡은 것처럼 우리는 세계를 살릴 사람인 겁니다. Павел уразумел это, и несмотря на то, что он родился в маленькой Палестине, он принял решение, что он спасет Рим, и поэтому мы тоже должны взяться за мой мир. 하나님은 나를 통해 237 나라 5천 종족 살릴 계획을 가지고 있다라는 걸 믿으셔야 돼요. Нужно верить в то, что именно через меня Бог спасет 237 стран и 5000 племен и народностей. 이것 때문에 우리는 오늘도 사실은 언약을 잡고 현장으로 가는 겁니다. Именно ради этого сейчас мы взялись за этот завет и идем на места действия. 하나님은 우리 교회에 아르메니아라는 나라를 우리에게 세계로 주셨어요. Наш мир – это то, что Бог поручил нам Армению. 그 나라를 통해서 하나님은 유럽과 세계 복음화를 하기를 원하시는 줄 저는 믿습니다. Я верю, что через Армению Бог хочет совершить евангелизацию Европы и всего мира. 이번에 제가 러시아를 가는 것도 이 아르메니아 선교하는 중에 거기에 있던 목사님들이 연결해서 지금 그곳에 들어가게 되는 거죠. А вот сейчас мы собираемся ехать на служение в России, но опять также на это служение мы едем только благодаря тому, что мы проводили служение в Армении. 제가 가는 곳은 러시아의 아르마빌이라는 도시로 들어갑니다. А в этот раз в Россию я поеду в город, который называется Армавир. 근데 놀랍게도 며칠 전에 연락이 오기를 이제 그곳에서 사역을 하면서 비행기가 이렇게 내리는 공항이 있는데 미네랄 니에보디라는 도시에서 말씀을 듣고 싶은 교회가 또 있다는 거. 그곳으로도 이번에 가서 좀 말씀을 전해달라는 요청을 받았습니다. И вот большая благодарность Богу. Несколько дней назад мне пришло сообщение, что вот есть место, называется Минеральные воды, это в районе аэропорта, как раз где самолет приземляется. Там тоже попросили приехать нас на служение. 이 언약을 잡은 사람을 가르쳐 하나님은 제자라 하고 이들을 통해서 하나님의 나라를 이루어가는 줄로 믿습니다. Тех людей, которые держатся за этот завет, называют учениками. И я верю, что именно через учеников Божье Царство притворяется на этой земле. 딱 마지막으로 한 말씀만 드리고 오늘 말씀을 맺으려고 합니다. И последнее добавлю, и мы закончим. 지금의 내 모습만 보고 여러분이 자신을 결정하지 마세요. Я желаю, чтобы вы не принимали конкретного решения относительно себя в этот момент.
в настоящем своем образе. 지금의 내 모습만 보면요, 정말 착각하기 쉽습니다. 때로는 도망자일 수 있고 노예일 수 있고 죄수일 수도 있어요. 이게 나의 정체성이 아닙니다. А сейчас я смотрю на себя, я могу обмануться. И мне кажется, что я беглец, заключенный или страдалец какой-нибудь. Но мы не должны обманываться этим. Это не есть наша настоящая идентичность. 시편 23편에 보면은 다윗이 엄청난 위기에 쫓김 중에 이렇게 얘기합니다. 여호와는 나의 목자시니 나는 부족함이 없으리로다. Псалтырь 22:1, когда Давид находился на грани смерти, находился в очень ужасных обстоятельствах, он исповедовался: «Господь, пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться». 그러니까 도망자가 나의 정체성이 아니에요. Если он был беглецом, это не значит, что это было его сущностью, его идентичностью. 가난하거나 위기에 빠져 있는 그 모습이 내 정체성이 아니라니까요. А если сейчас мы бедные, если находимся в кризисе, это не есть наш настоящий облик, наша идентичность. 지금의 모습에 속지 않기를 주의 이름으로 축원합니다. Именем Господа я благословляю, чтобы вы не обманывались своим нынешним образом. 자, 서로 인사합시다. 당신은 세계를 살릴 사람입니다. Скажите друг другу: ты человек, который спасет мир. 하나님은 당신을 기대합니다. Бог надеется только на тебя. 마지막입니다. 절대 현실에 속지 맙시다. И последнее: никаким образом не обманывайся реальностью. 기도하겠습니다. 하나님 감사합니다. Молимся, Бог, благодарим тебя. 하나님의 가장 소중한 말씀의 핵심을 알게 하시니 감사합니다. Благодарим тебя за то, что дал нам возможность познать ядро слова. 오직 하나님만을 경배하는 믿음을 갖게 하시니 감사합니다. Благодарим тебя за то, что ты дал нам веру, чтобы мы поклонялись только Богу. 우리를 구원하시는 그리스도의 그 비밀을 알게 하시니 감사합니다. Благодарим тебя за то, что ты дал нам познать тайну Христа, который спас нас. 이 복음을 가지고 237 5천 종족 살릴 수 있는 전도자로 세워주심을 감사합니다. Благодарим тебя за то, что ты поставил нас благовестниками, которые, взявшись за эту благую весть, спасают 237 стран, 5000 племен и народностей. 어떤 환경, 어떤 상황에 속지 아니하고 하나님 앞에 최고의 축복을 누리는 전도자의 삶을 살다 갈 수 있도록 인도하여 주옵소서. Ты веди нас, чтобы мы не отчаивались, чтобы мы не колебались, но чтобы мы были благовестниками, которые делают все только перед Богом. 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. 아멘. Молись именем Иисуса Христа. Аминь.